Конкурс «Тель Парасад» проходит в рамках 17-го областного фестиваля языков народа Казахстана в несколько этапов. Устная презентация на предложенную тему, эссе, диалог и творческое задание. В данном конкурсе участвует молодежь в возрасте с 14 до 22 лет. Цель данного конкурса – это славянская именно национальность, овладевшая государственным языком участвующей категории. Участники тура являются это победители районных и городских туров. Свои силы в знании государственного языка сегодня пробуют 12 участников. Мария Невметова – ученица средней школы номер девять города Петропавловска. На творческий конкурс «Шабы приготовила слова назидания Абая Кунанбаева. В первом этапе мы рассказываем о себе. Затем следует этап, там, где нам дают три какие-либо темы, и мы должны написать по ним эссе. В этом же этапе мы разбиваемся на пары и составляем диалоги друг с другом. Должны их рассказать. И в третьем этапе это наше домашнее задание. Тут нужно либо спеть, либо станцевать, либо рассказать какое-нибудь стихотворение или произведение. Победитель областного тура примет участие в республиканском конкурсе Тель Парасад. Евгения Шоль, Лаура Талипова, Ирлан Калиев, Акпарат.